Знаешь, такой, он может в Ямаху и вырасти. Он как газонкосилка заводится? Ну да. Смотри, вот уже. Маленький мотоцикл. Мотор от бензопилы. Что может быть лучше? Так он еще и, по-моему, новый. Давайте так, это стоит денег, если это работает. Да. Зелененький. Вообще его можно любым цветом сделать на постпродакшене. На счет 3. 1, 2, 3. Охренеть. Все, есть! Работает! Он жив!